Russian President Vladimir Putin on Thursday presided over the closing session of a summit of the BRICS bloc of developing economies, hailing its role as a counterbalance to the West. The three-day summit in the city of Kazan covered the deepening of financial cooperation, including the development of alternatives to Western-dominated payment systems, as well as settling regional conflicts and moving to expand the BRICS group of countries. The alliance that initially included Brazil, Russia, India, China, and South Africa has expanded to embrace Iran, Egypt, Ethiopia, the United Arab Emirates, and Saudi Arabia. Turkey, Azerbaijan, and Malaysia have formally applied to become members, and several other countries have expressed interest in joining. Speaking during Thursday's session, which included countries that consider joining the grouping, Putin said the West is trying to contain growing competitors, independent and uncontrolled development of the countries of Asia and Latin America, using illegal sanctions and protectionism which leads to conflicts. An example of this is Ukraine, which has been and is being used to create critical threats to Russia's security, Putin said. Now they do not even hide the goal of inflicting a strategic defeat on our country. I will say frankly that these are illusory calculations. Putin also proposed to reform the UN, expanding the representation of the countries of Asia, Africa, and Latin America. Переход к более справедливому мироустройству идет непросто. Его становление тормозят силы, привыкшие мыслить и действовать в логике доминирования над всем и вся. За ширмой навязываемого миру порядка, основанного на правилах, стоят попытки сдержать растущих конкурентов, независимое, неподконтрольное развитие стран Африки, Азии, Латинской Америки. В ход идут незаконные односторонние санкции, откровенный протекционизм, манипуляции валютными и фондовыми рынками, вмешательство во внутренние дела под лозунгом заботы о демократии и правах человека, борьбы с изменением климата. Формат хорошо себя зарекомендовал и дает возможность для прямого... Такие, прямо скажем, нездоровые методы и подходы ведут как к возникновению новых конфликтов, так и к обострению старых противоречий. Тем самым подрывается региональная и глобальная стратегическая стабильность. Нарушаются принципы равной и неделимой безопасности. Поощряются межгосударственные и междоусобные распри. Конечно, есть очень много вопросов, очень важных, острых, которые... Один из примеров этого – это Украина, которую используют и используют для создания критических угроз безопасности России, игнорируя при этом наши жизненные интересы, справедливые озабоченности ущемления прав русскоязычных людей. А сейчас и вообще не скрывают цель нанести нашей стране стратегическое поражение. Прямо скажу, что это иллюзорные расчеты, которые могут делать только те, кто не знает историю России, не принимает во внимание ковавшиеся веками единство, силу духа и сплоченность ее народа. Не нашло адекватного отражения в системах. Важным для дальнейшего эффективного функционирования ООН считаем адаптацию ее структуры к реалиям 21 века, расширение представленности в Совете Безопасности и других ключевых органах стран Азии, Африки и Латинской Америки, в том числе тех, чьи лидеры находятся в этом зале. Давно назрело и реформирование ООНовских институтов развития и глобальных финансовых структур. Russia's President Vladimir Putin on Wednesday hosted China's Xi Jinping, India's Narendra Modi and other world leaders at a summit of the BRICS bloc of developing economies, part of Kremlin efforts to challenge Western global clout. The three-day meeting in the city of Kazan, attended by 36 countries, showcased the failure of the US-led efforts to isolate Russia over its actions in Ukraine. The Kremlin touted the summit as the largest foreign policy event ever held by Russia. The alliance that initially included Brazil, Russia, India, China, and South Africa has expanded to embrace Iran, Egypt, Ethiopia, the United Arab Emirates, and Saudi Arabia.
Turkey, Azerbaijan, and Malaysia have formally applied to become members, and several others have expressed interest in joining. The Kremlin has cast BRICS as a counterbalance to the Western-dominated global order and redoubled its efforts to court the countries of the global south after sending troops into Ukraine in February 2022. Russia has specifically pushed for the creation of a new payment system that would offer an alternative to the global bank messaging network SWIFT and allow Moscow to dodge Western sanctions and trade with partners. Speaking at the start of Wednesday's BRICS meeting, Putin named the deepening of cooperation in financial sector as part of its agenda. He said that the participants were also set to discuss a range of international issues, including the settlement of regional conflicts, along with BRICS expansion. BRICS strategy in course on the global arena conforms with the strivings of the main part of the global community, the so-called global majority, Putin said. Putin, who is set to hold more than a dozen bilateral meetings on the sidelines, conferred with Xi, Modi, and South African President Cyril Ramaphosa on Tuesday ahead of the summit's opening. On Thursday, Putin is also set to meet with United Nations Secretary General Antonio Guterres, who will be making his first visit to Russia in more than 2 years. Guterres has repeatedly criticized Russia's actions in Ukraine. Господа, друзья, искренне рад приветствовать всех. Государства-участники нашего объединения обладают поистине огромным политическим, экономическим, научно-технологическим и человеческим потенциалом. При этом нас сплачивают общие ценности и мировоззрение. Справедливо будет сказать, что БРИКС включает в себя единомышленников, суверенные страны, представляющие разные континенты, модели развития, религии, самобытные цивилизации и культуры. Все наши государства выступают за равенство, добрососедство и взаимное уважение. 16-й саммит БРИКС, который впервые проходит... Обсудим и выполнение двух важных решений предыдущего саммита в Йоханнесбурге. Во-первых, имеется в виду углубление финансового взаимодействия в рамках БРИКС. Другой, не менее важный вопрос о дальнейшем расширении нашего объединения. Безусловно, игнорировать беспрецедентный интерес стран глобального Юга и Востока к укреплению контактов с БРИКС было бы неправильно. В той или иной форме такое стремление выразили уже более 30 государств. При этом необходимо выдержать баланс и не допустить снижения эффективности БРИКС. В Йоханнесбурге мы условия не на словах, а на деле проявляют ответственность за будущее мира, оказывают действительно позитивное влияние на положение дел в сфере глобальной стабильности и безопасности, вносят весомый вклад в решение острых региональных проблем. В этом суть стратегии курса БРИКС на глобальной арене, отвечающего чаяниям основной части международного сообщества, так называемого мирового большинства. И именно такой курс особенно востребован в нынешних условиях, когда в мире происходят поистине кардинальные изменения. Плавную и максимально полную интеграцию новых стран-участниц в работу.